Ехали из Днепропетровска в Харьков и на посту перед Харьковом остановил патрульная полиция, пост. Э, показали по их просьбе документы, э, после чего они начали э, звонить э, и писать там какие-то номера Viber, э, узнавать, когда машина заехала, там, когда, служба, когда да. машина выехала. Полностью нас осмотрели машину, попросили выйти из нее. Осмотрели все личные вещи, полностью просмотрели багажник. Вот, проверили еще раз документы, после чего пригласили меня уже отдельно, без водителя, в здание поста, где осмотрели полностью мой рюкзак с моими личными вещами. Вот. После осмотра ничего не обнаружено, как бы сказали, как будем решать вопрос. Мы вас никуда не отпускаем. Мы вас не отпускаем, то есть машина в сказали, если вы хотите уехать, мы вас с мигалками догоним, арестуем, машину поставим на штраф э, стоянку, да, на стоянку, в общем. Да. В общем, никуда вы не поедете, уже приехали. Виталий Олегович, расскажите, пожалуйста, за что остановили автомобиль? Автомобиль заклеена наклеечка чешской регистрации, украинской. Номер не соответствует. Перескоджание, Проис признание транспортного номерив транспортного да, заслуга. А дальнейшие действия? Документы попросили предъявить. Предъявили? Да соответствует? Не соответствует. То есть техпаспорт на другой автомобиль? Совершенно Дальше? А дальше Что вы говорите? А. Проверяли водительское удостоверение, регистрационные документы, транспортные средства. А также проверяли транспортное средства по таможне. Каким образом? Связывались с дежурным. Вы передали э, данные в таможню да. номер машины, который не соответствует транспортному средству? Да. И что вам ответила таможник? Что воз просроченный транспортное следствие. В устной форме? Да. А как вы представились сотруднику дежурной части таможни? Детальная фамилия. То есть вы просто позвонили э, в дежурную часть Харьковской да. таможни, э, назвали свою фамилию, номер жетона, я так понимаю, да? Или да, меня не спрашивали. То есть вы просто назвали свою фамилию, да. э, номер машины, и вам сообщили о том, что машина находится в просроченном временном э, да. или транзите. Кто у вас принял звонок в таможне? Я не помню. То есть непонятно кто, вам ответил непонятно что, а на той стороне провода человек не понимал вообще с кем он разговаривает конкретно. Почему же я же Вы сказали что? Что вы сотрудник национальной полиции? Или просто назвали свою фамилию? Что вы сказали конкретно? На посту Сочин. проверить, укрытый номер, можно ли проверить данные данного автомобиля на основании этих данных вы задержали автомобиль и вы его не задерживали а что произошло он стоит до сих пор из коня задержан он, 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 он задержан его же никто не задерживал он не задержан Хорошо, вы проводили досмотр автомобиля, либо водителя транспорта средства? не проводили. Водителя То есть в пост не вы не заходили. Ну, человек заходил, не заходил. Ага. И э, никаких э, обысков не было, да? Нет. Никакого досмотра. А зачем он заходил? Конечно, за него Я находился в помещении поста. Мне было предло предложено решить вопрос по любовно. Сказали, что есть э, два варианта. Либо... Штраф в Майданчик либо восемь половиной тысяч, что является, собственно, штрафом. штрафом официально Вот. Была предпринята такая идея снять да. это все на видео, на камеру. Утянули да. время для того, максимально. чтобы оттянуть максимально времени. Я сказал, хорошо, я сейчас позвоню в бухгалтерию к себе на ну, свою фирму и бухгалтер мне скинет эти деньги на карточку. Вот, потому что наличных таких с собой не было что он сказал, что он готов ждать, ну там час-минут сорок он подождет. За это время мы э, пытались связаться с Романом Старченко, ну так как его не оказалось как бы в Украине, мы э, набрали его на Вайбер, связались, хотели выяснить, что вообще происходит в этом городе, потому что мы как бы ну, первый раз здесь проезжаем и э, столкнулись с такой проблемой. Поэтому позвонили Роману, хотели узнать, он сказал, хорошо, сейчас приедут ребята, Минут через 15 они уже были на месте, как бы, и уже мы имели видео, когда нам э, уже двоим, сотрудник полиции в этой же комнате непосредственно на посте предлагал э, скинуть деньги ему на карточку и диктовал уже на, нам э, номер карточки. 8 так, расскажите, пожалуйста, на каком основании? Да. Дай вашу карточку, номер вашей карточки, я не знаю, что он говорит. А тут есть запись. Или, э, какой у нас там еще банк партнер? Просто ви там ви ви. сейчас в привате я буду снимать по 300 гривен. Или можно на карточку поискать? О, сразу на карточку. Давайте Верий, я вам перейду, перейду, сейчас на карточку. На карточку? С карточки на карточку? Ну, Бухгалтер скинет на карточку. Но. Можно Не-не-не, я пусть она не сможет. Это я сейчас мне придется сумма, я сразу вот. Тебе еще не поступало, да? ну сейчас но пока деньги придут. Мы пришли, думаю, уже все написано. Оно списывается, это по банку, там, между банками, между приватными. 46-82. Запишешь или 41-49 карточка. Это приват, да? 49, да. 49, 49 78, 49, 78, 24, 81, 24, 81, 87, 79. Буклей Николай. Это ваша карточка, да? Да. Буклей Николай. Сейчас тогда перекинем на это. Да, ведь создать контакт. Так, 8500 это будет, да? Да. Номер да. продиктует. 14, да. Сейчас да, ну, я шут... его сохраню. Uh -huh. 41, 49, 49, 78, uh -huh. 24, 81, uh -huh. 79. Да, тогда все там срастется. Да пройдете, сейчас еще минут 40. Дойдете, скажете. И... Uh -huh. uh -huh. uh -huh. Что решение? <служдают> <что -то. служдают> Туда, то есть когда я то, что пообещал со своей стороны, я это сделаю. Понятно. Да вы мне просто скажете, чтобы не было такого, что наверное, вы поехали, вас где-то остановились, как, пообещал. Ага, да? свое обещание а он начал тут ходить. Или что да, произошло? Я да. да. Что там? да? Кофе пошел пить человек. А, а, а в пост он зачем заходил? Может, в туалет он ходил. Вы тоже можете зайти. Я не задерживал. документов у меня в руках нет. Я ничего не составлял. Так мы сюда заходим. Спасибо. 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 Ну, это тоже слышал здесь разговор. Кто Ясно. досматривал молодого человека? где, где второй ваш? Кто нас досматривал? Я же не знаю, кто, с кем вы общались. Вот здесь происходил обыск на этом столе. Я выращивал все вещи. То есть нам было быстро, обыскали, Выпускали нам весь багажник. То есть все, все ниши, ниши, все там чуть ли Кто нет. из инспекторов присутствовал при досмотре? Данные. Где присутствовал? Вы не присутствовали при досмотре? Нет, Проверял А этот инспектор здесь присутствует? Ну, тут а, присутствует. А, вы присутствовали при досмотре. Скажите, пожалуйста, товарищ Капитан, вы э, досматривали? Ну, и, вы, я вы, на, вы, на вы... самом деле как бы не хочу с вами ни о чем общаться, потому что я не, не понимаю, что за вопросы вы мне задаете. Я думаю, ну, что, что, что нет, я, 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 я имею право вам не отвечать ни, ну, на что. Конечно, педагогу, вы Правильно. Также точно я могу ответить вам, что имею право вы, не отвечать на ваши вопросы. Вы нас не задерживали, нас Задерживать <правит> вас, по-моему, никто не задерживает. Вы остановили нас? Еще раз вам повторяю, я имею право вам не отвечать на ваши вопросы. Ну, имеете, ну, ответьте. Давайте я все-таки не буду то есть вы отказываетесь ответить. Инспектор да, да. э, отказывается разъяснять э, собственные действия. Это... Ну, это его, наверное, личное право. Да, это его личное право. Но вы считаете, это правильно не ответить общественности за собственное действие? Мы же не спрашиваем его, какие-то личные вопросы, личные данные. Мы спрашиваем, его, проводил ли он досмотр этих молодых людей, останавливал ли он транспортное средство, звонил ли он в таможню? какие ответы, возможно, он оттуда получил, если звонил. Это это он, он сказал, что он не Будет на его Все вопросы, пожалуйста. Если вы считаете, что были какие-то противоправные действия, обращайтесь с соответствующими заявлениями, чего там, пишите заявление к вопросу коррупции на Песочинском посту. Скажите, да. произошла такая ситуация. Вот ехали два да, человека на автомобиле через пост Песочин. Следовали в Харьковскую область да. через пост. так. На посту Песочин их остановил инспектор угу. для проверки документов. Проверив документы автомобильной иностранной регистрации товарищ инспектор отправил данные некому сотруднику таможни, как он утверждает, мы не знаем, в Вайбе. Позже на камеру он скажет, что он звонил в таможню, по какому номеру он тоже не знает, к сожалению, не помнит, сразу забыл. После чего, для того, чтобы решить вопрос с просроченным якобы транспортным средством, так заявил инспектор, он попросил у 8 тысяч гривен. Что сродни с штрафом за просроченный транзит 8,5, Там 8,5 штрафа. Машины у вас двое было? Да, двое. А про кого завел? Я заговорю. Вы у вас Ну, он с вами двумя общался. <связывается> Вы это все подвеждаете. Есть да. видео, да? У нас сначала... По дали показания. Да, у нас есть видео. То есть на видео видно, как он вымогает взятку в размере 80 евро, правильно? Диктует карточку. Диктует карточку для кто, того, чтобы сбросить. заявление будет писать? Кто конкретно считается в данном случае? Заявление будет? мы уже написали. Написали который, заявление? Да. Где? Но да. прямо на посту, в Так, пояснение и заявление есть. В течение суток, согласно 214 КПК, будет носиться в ЕРДР. Будем определять э, квалификацию преступления. И будем расследовать в рамках данного уголовного производства. Все видеоматериалы, непосредственно исполнитель на котором будут расписываться данного уголовного производства, следователь свяжутся с вами. Вы телефон указывали, да, да? Свяжутся с вами, после чего вы, будьте любезны приедете, вас признают потерпевшими, согласно КПК э -э, нашего, получат вам память, вы обретете статус потерпила в данном интернет сможете э -э, заявлять ходатайство. Э -э, дабы это было все законно, вы сможете видеозаписи перенести на, на диски. И ходатайством, если вы граждане Львова, ничего страшного, вы возьмите письмом, пришлите на адрес райотдела, и следователь будет э -э, приобщать эти материалы к главному После чего будут их осматривать и решать в рамках законодательства о признании данных видеозаписей вещдоками. А, Видеозаписи находятся в распоряжении у национального информагентства, информбюро. А информбюро их выдаст в удобной форме по письму. По запросу. По запросу, да. Отдельное спасибо хочется сказать ребятам из да. Харькова, которые... Да, Быстро сработали Дружные. мы. Буквально за полчаса приехало порядка 6-7 машин в районе, там, наверное, человек 15. Ну, после чего, конечно, уже. Да, нами были написаны заявления в 102 приезжали ребята. Заявления. Сейчас мы еще пишем заявление в прокуратуру. Вот как бы не хотим это дело оставлять без, безнаказанно, потому что ну, За фрактом да. взятки вимагательства від Львова до Харкова всі активісти громадської організації АвтоЄвросили можуть розраховувати на підтримку в будь-якій часті нашої держави. Завжди активісти АвтоЄвросили Харкова допоможуть іншим активістам «Автоєвросили» з будь-якого регіонального осередку. Якщо ви не є ще учасником громадської організації «Автоєвросила», то я пропоную вам. Вступити до лав організації у вашому місці. Якщо у вас в місті ще немає відокремленого відсотка авто Євросили, то може саме ви станете його головою і будете разом з нами однією великою сім'єю боротися за зміни на краще у нашій улюбленій державі Україні. Разом сила.